Всем доброе утро. Вот так мы идем с укрытия. Кира идет заспанная. Там он, мужчина, дедушка, понес на руках внучку. Там внучок идет его. Мы, ребята, с Кирой пришли с укрытия, поспали часа 3. Я проснулась от того, что Пуся сильно кричит. Нету корма у нее. Да я на улице стою, купила кофе, попью на улице хорошо и с вами поговорю. Вот, кричит кушать. Я что-то рассчитывала на пакетик влажного корма у меня был. Обыскала, везде нету. Наверное, я уже ей отдала и забыла. Мы Пусе раз в неделю даем еще и жидкий корм. Но она его как-то вот не очень. Она привыкла к сухому корму. Покупаем вот такой вот. Ей нравится Purina One для стерилизованных котов. Она его ест с удовольствием. Хотя покупали и другие корма. Вот она у нас долго кушала Royal Canin. И все. И перестала его есть. Перешла на этот. Вот. И сейчас с Кирой покушаем. Я там поставила отваривать яйца, гречку. И побежала в магазин. У нас АТБ рядом возле дома. Вот. И поедем с ней в торговый центр. Нужно же все-таки купить одежду к школе. И обувь, блузку. Ну и посмотрим, что там. Все, допиваю кофе, ребята. И гули бегут ко мне. У меня нечего вам дать. И поедем своим ходом. Папа наш на работе. Еще забежала в аптеку. У нас такой хороший фармацевт работает, она всегда вот советует, знаете, я говорю, дайте какие-то успокоительные таблетки, потому что я сейчас ничего успокоительного не принимаю. Там наша зрительница писала за антидепрессанты, я вам еще раз расскажу, но я не хочу на них присаживаться, потому что есть причины. Я вам говорила, кто нас давно смотрит. Да, а все вот эти успокоительные эти глицеседы, там алоры, пассифлоры, бифрены, афобазолы, бифазолы, мне это не помогает. Но думаю, все ж таки спрошу у нее. Я ей так и сказала, говорю, гидозепам я принимаю ситуативно, говорю, то есть, ну, в основном при обстрелах, да, говорю, каждый день я его не принимаю. Вот. Но она мне дала пластиночку, вот такой вот препарат Нормастресс. Я, по-моему, его когда-то покупала, ребят, я не помню. Я ей так и сказала, говорю, по-моему, я их покупала, вот такой вот препарат Нормастресс. Она говорит, ну его надо хотя бы месяц пропить, чтобы был какой-то накопительный эффект. И каждый вечер я принимаю магний глицинат. Вот. Нужно уже будет покупать витамины, потому что я их сейчас не принимаю, у меня закончились витамины. И витамин D, и омега закончилась, и нужно и цинк попринимать. Вот. И также я давно не принимала йосен, то есть йод, селен, да, для щитовидки от узлов. Ну, попробую еще пропить. 1-2 таблетки в день. Но она сказала, что за руль не садится. Когда вот эти таблетки принимаете, я не сажусь. У нас пока что папа за рулем ездит. Так, все. Побежала я к Кирочке. Там яйца варятся с кашей. Мы с Кирочкой приехали в Скаймолл, в торговый центр. Людей, ребята, мало. Сегодня еще и рабочий день. Вот здесь раньше был Макдональдс. Сейчас он закрыт. Мы взяли Кире вот такой вот донат, пончик перекусить. Я вообще утром ничего не кушала. Себе взяла латте и Кире мохито. Зашли там в магазин, купили ей пару в школу футболочек, пиджак. Так и не нашли, школьный. В Заре померила, мне там нравился пиджачок, ну какая-то такая моделька. Рукава, то есть заворачиваются, ну некрасиво. Такое впечатление, что он на нее большой. И сзаду такая модель, знаете, как будка стоит. Не понравилось мне. Поэтому, Кира, покажи ручки свои.
Это, ребята, ее так комары в укрытии покусали. Видите? Как ветрянка. Вот это и лицо такое. На лице тоже укусы. Вот так вот. Наши ночевки с комарами. Все, перекусим и будем ехать домой. Заедем еще в один магазин, там посмотрим пиджак. Мы уже с Кирой приехали с торгового центра. Я, как всегда, показываю вам наши покупки. В прошлом видео я показывала, мы там Кире скупили к школе карандаши, фломастеры, краски, тетрадки, дневник. Рюкзак у нас есть. Кира еще в этом году будет с ним ходить, а потом уже купим какой-то другой. Значит, мы сегодня были в Заре. Вот, что купили в Заре. Кире купила майку, это не в этом магазине, в другой мы заходили, вот такой вот Данелла. Мне нравится ихнее нижнее детское белье, и трусики, и маечки. Купила просто обычную базовую майку, может быть что-то нужно будет одеть. Хотя Кира сейчас носит такие короткие топики, я ей уже поддеваю, у нас есть они разных цветов, и черные, и белые, и бежевые, розовые. Ну, маечка пускай будет. Что по цене, я вам всегда говорю, да, 149 гривен. Такая майка. Дальше в Заре купили вот такую вот тенниску. Видите, здесь такой вот воротничок, короткий рукавчик. В Заре мне вещи нравятся, они качественные, они не выстирываются. Цвет очень красивый. Камера передает как голубой, но он такой васильковый. Камера не всегда передает правильный цвет, так сказать, да. По цене, ребята, что по цене? Смотрите, ой, где наша цена? 379 гривен. Но мы померили Кире на 9-10 лет такая футболочка впритык, поэтому мы взяли на 11-12 лет как раз на нее. То есть вещи по-любому на ребенка нужно мерить. Брать вот так вот на возраст, да, что-то мало мерит, что-то больше мерит. То есть, ну, по-любому нужно брать и мерить на ребенка. Здесь такие пуговички под юбочку. У нас, ребята, в этом году я не покупала школьную юбку. Кира померила, еще на нее хорошая. Вот эта юбочка. У нас было две. Одна уже короткая, а эта юбка еще хорошая. Но хотя и висела на плечиках, видите, помялась. Ну, это можно разгладить. Это не знаю, что это такое. Надо будет зачистить. Вот. Это юбка-шорты. Я Кире покупаю всегда юбку-шорты. Видите, внизу вот такие шортики, потому что, ну, Кира еще маленькая, они там на перемене бегают. Кира может там как-то неудачно присесть, поэтому, чтобы нижнего белья не было видно, очень удобная вот такая вот юбочка с шортиками. Вот. Ну и вот это, естественно, не на 1 сентября. Вот так вот поддела вот такую вот тенниску, да, и такую юбочку, и будет нормально. Вот. Дальше купили вот такую вот бежевую футболку. Она идет оверсайз. Также от Zara. Воротничок здесь обработан беленьким таким. По цене, вот видите, а здесь возраст 8-9 лет, потому что мерили на 9-10, большая. А подошла нам футболка 8-9 лет по цене 479 гривен. А вот такая вот. Можно и под джинсы ее одеть. Будет хорошо смотреться. Все, ребята, перемерили. Хотя у меня Кира не любитель, она мама, я не хочу мерить, не хочу никуда ехать, ни по каким магазинам, но без примерки просто невозможно. И не в Заре уже, да, купили вот такую футболочку с такими вот крылышками. Также Кира ее померила. У нас есть блузка. Мы ходили в том году, по-моему, я Кире покупала на последний звонок.
Но она такая, на нее впритык, поэтому блузки в этом году я не покупала. Или Кира пойдет вот в этой футболке, да, с юбкой, где она, вот так вот. Или оденем блузочку. Мы меряли блузку, также она хорошая. Сейчас блузки, ребята, по 1200, по 1300 гривен. Она раз оденет на 1 сентября, и та блузка просто будет лежать, и все. Поэтому я покупала такое, чтобы Кира могла одеть и 2, и 3, и 4 сентября, да. То есть, чтобы это было как-то практично, и ребенок мог носить. А те все блузочки с рюшиками, с этим, я, знаете, подумала и не купила. И такая футболка можно еще поносить. И в Заре я там присмотрела такой, как пиджак, курточка на подкладке. Мне понравился, качественный, все. Но я вам рассказывала в Скаймоле, да, когда мы с Кирой перекусывали, что ну, вот, качество хорошее, с виду нравится. Кира одела, рукава нужно закачивать, на спине вот такая вот будка надутая. Нет, не пошло. Поэтому мы заехали в другой магазин, и я Кире купила просто обычный бомбер. У нас такой же был в том году, но уже он на нас маленький, короткие рукава, и сам он короткий. Только у нас здесь такая белая еще буква какая-то вышитая была. А это обычный вот такой вот бомбер. Он как, знаете, как ткань, видите, как замша. Я не знаю, видно вам или нет. Вот утром одела, да, беленькую сюда футболочку. Футболки там у Киры есть. Вот так вот. Сейчас мы. Это я так примеряю. Утром будет прохладно. Бомбер одели и все. У нас в школе нету официальной формы. Такое вот, как костюмчик. Нету официальной формы. Это у нас учительница говорит, что нужно одевать низ черный, верх белый. Вот, ну, Кира там походит, пока тепло, да, в юбке и в таких вот футболках. Дальше я буду одевать джинсы. Кире я не одеваю там спортивные костюмы там или что попало, нет. Одеваем джинсы, брюки, какие-то футболочки. Поэтому, ребята, вот так вот. Вот это что мы купили. Да, вот такая вот футболка. 599 гривен. За что, да, спрашивается. Обычная футболка, это даже не блузка. И вот такой вот бомбер. По-моему, 850 гривен. Ребята, где цена? Да, 850 гривен. Здесь нету на ценнике цены. Что еще? Сейчас. Кире понравился вот такой вот бантик. Но это не на 1 сентября. У Киры есть такой белый бант, знаете, такие, как эти ленточки. Вот, это просто, она говорит, мама, я буду носить такой бантик просто в школу. Купили также вот такие вот гольфы. Вот такие вот обычные гольфики. Я не знаю, может и жарко будет. Что-то полегче надо было. Но у меня есть гольфы еще белые и с такими вот черными полосочками. Как раз подойдет под этот бомбер. Ну, посмотрим, не знаю. Это оденем. Вот, вот такие вот гольфы. Цену, ребят, не помню я этих гольфов. Не скажу вам, не подскажу. Так, себе купила краску, потому что уже седая. Краску покупаю от Subtil, это производитель Франции, она мне нравится. В оттенке 500. Пятерочка он. Не 500, а пятерочка. Вот такая вот краска. А говорила продавцу 500. Видите, не глянула. Она мне просто 5 дала. Ладно, окислитель у меня есть. И купили Кире обувь Skechers. Skechers фирмы. А вот такие вот кроссовки. Никакие также босоножки. Да, на 1 сентября я покупать не буду, потому что это раз на ребенка одел, и куда Кира в тех босоножках будет ходить, или туфли какие-то, и она вообще их не любит носить. Поэтому вот такие вот кроссовочки.
Кира померила, ей удобно, понравились они. Вот такие. Всегда, ребята, берем на липучках. Да, хотя здесь есть шнуровочка, но их шнуровать не надо. На липучку затянула, шнурки у ребенка не развязываются. Стараемся не покупать на шнурках обувь. По цене, сейчас я вам скажу по цене. Знаете, где мы покупали? Найти бы эту цену. Это магазин Интертоп. Там много всяких вот фирм таких. Да, Skechers Made in China. Поняли? Вот так и Adidas Made in China вместе с Пумой. Где же цена? А, вот цена. Смотрите, 1399 гривен. Ну, 1400. В Интертопе обувь дешевле, чем вот зайди в магазин Skechers, да, у нас есть, ну, отдельно магазин Skechers, там дороже обувь, я заходила, смотрела, а в Интертопе там все, вот это Puma, Adidas, New Balance, все вот эти фирмы, и намного дешевле. Все, показала вам, ребята, наши покупки. Ну, Кира более-менее там на сентябрь месяц, да, прогнозирует, что он будет теплый. У Киры одежда есть. Естественно, у меня еще в шкафу куча там всяких гольфиков, тоненьких, с длинными рукавами, лонгсливы. Ну, купила на ребенка такое новое, знаете. Вот. Вот это и все. Все наши сегодняшние с Кирочкой покупки. У нас уже на улице темнеет. Темнеть начинает уже рано, где-то ну, с 7 вечера уже так, знаете. Андрей пошел с Кирой на площадку. Мы сегодня с торгового центра приехали поздно, где-то часов в 6 вечера. Ну, мы и поехали, наверное, часа в 2, где-то полтретьего. Вот. И то нам повезло. Мы с Кирой стояли на остановке, ждали маршрутку. А наша знакомая, также девушка, ехала с сыном на машине в Скаймолл. Это ж надо так. Вот, и они нас забрали. А назад мы уже добирались с Кирой своим ходом. Потому что по магазинам я не люблю ходить с кем-то. Я понимаю, что у нее мальчик, ей надо искать для него одежду, да. Вот, мне там другое что-то надо, поэтому мы разошлись уже в этом Скаймолле. И с Кирой еще заехали в один магазин. Это Андрей с Кирой пошел на площадку. Я хотела полежать, если честно, потому что вновь в укрытие, вот так вот день проходит. С утра пришли, вечером вновь идем туда. Я, если честно, там очень устаю, потому что не сплю. Ну, это я вам уже говорила много раз. Но выйду на улицу, как раз и пройдусь. И Андрей пускай идет домой, потому что он после работы, ему также хочется полежать, а я уже с Кирой тогда приду домой, соберемся и пойдем в укрытие. И вот это у меня Андрей постоянно спрашивает: Вика, почему ты там не спишь? То есть он не понимает, что когда люди храпят, я уснуть не могу. Хотя у меня есть беруши, но эти беруши мне не помогают. Я уже купила там 3-ю пару, а они вот самые такие, самые хорошие, я вам покажу. Эти беруши там у меня в сумке, не в сумке, а в рюкзаке в нашем, с которым мы с Кирой ходим в укрытие. И вот сейчас я вам ставлю видео. Я просто сегодня лежала, было 3 часа ночи, и вот 2 женщины храпят. Естественно, видео не передает этот храп, но может кто-то в наушниках слушает мое видео, то вы там услышите лучше, да. А так эхо идет вот по этому укрытию, храп стоит, и у меня просто все, голова болит. Я, бывает, выхожу на улицу, хожу полчаса вот туда-сюда, потом вновь захожу в это укрытие. Ну, вот такой вот у меня сон. Я не могу спать, когда кто-то рядом храпит, и тем более не один человек, а 2. Все, дорогие наши зрители, про антидепрессанты запишу вам уже завтра или послезавтра, не буду ничего обещать. Вот, когда видео запишу, если силы будут, то завтра, нет, то послезавтра. Вас всех, как всегда, обнимаю, берегите себя и своих родных. Я одеваюсь и иду к Кире на площадку. Всех вас обнимаю, всем пока-пока.